Ни в обороне, ни в нападении. С чем связана вот такая игра. Ну, я бы даже сказал, не только не в обороне и в нападении. Дело в том, что, ну, скорее всего, я, наверное, что то неправильно сделал, потому что это дерби, и в моем понимании дерби немножко иначе выглядит. К сожалению, я не смог донести до ребят эти слова, что здесь больше играется сердцем. Здесь больше играются за честь своего города, своего клуба. Вот. Я в этом виноват, что не подобрал нужных слов, чтобы им, чтобы им это было понятно. Но то, что касается конкретной игры, как мы сыграли в обороне, конечно, такие вольности позволять с таким соперником не имеем просто права. Получилось. Ну и в атаке мы тоже. Те моменты, которые у нас вроде бы мы и создавали, они не спонтанные были, но не хватает у нас холодной мастерства использовать их. Еще вопрос. Скажите, пожалуйста, есть в Витминесе устрели футбола Галвицкого и Слобожанского на вашу думку? Витминес футбола? Галвицкого и Слобожанского? Ну, на мою думку, есть. Ну, не знаю, Галицький, мені здається, він більш такий від душі, від серця грається і більш патріотичний. Ну, я так думаю, мені може, може, я помиляюся. Слобожанський там десь трошки вже більше розуму, більше індивідуальних гравців, там таких, знаєте, як то кажуть. футбольных мастеров индивидуальности больше, а вот скид, такі... ски. как на мое, больше такие вид сердца, вид души, и больше такие... Какие вы как-то исправить после первого тайма, уже вроде бы придет ну, как бы, поражение, какие-нибудь коррективы внести в игру и получилось ли у вас? Ну, э, честно говоря, готовился к этой игре, готовился очень серьезно. Было у меня несколько плана, вариантов, как изменить ход игры. Но, к сожалению, это я для себя только могу понимать, как можно эту игру изменить. Но здесь команда, здесь большой коллектив, организм такой он, то есть большой. где надо, чтобы все участвовали, и была возможность у нас и усилить игру, и в атаке, и усилить игру, и в обороне не всегда это получается. Пока у нас еще, пока мы не проигрываем, пока есть, я так понимаю, сзади ноль, то мы еще держимся. А вот именно психологической стойкости переломит ход игры, когда проигрываешь, когда не идет. Здесь еще ребятам не хватает опыта. Все? Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.